Здравствуйте, уважаемые товарищи. Сегодня вот что-то забрякало во время стирки. Что там забрякало? 2 рубля. Вот так же. Только там белье было, конечно, но со скоростью крутилось, как забрякать со скоростью. $2, вот. С кармана выпало, видимо. Ну ладно, хоть. Сейчас посмотрим еще. Надо все просмотреть капитально. Тут между барабаном и манжетой может хоть что затянуть. Носки затягивал, вытаскивал. Ничего не снимал. Так, проволочку просунул, вытащил. Подтащил маленько, помаленьку. Все нормально, все как должно быть. Сейчас еще посмотрим. Сейчас снимем нижнюю панель. Воду сольем с остатки оттуда. Фильтр посмотрим. Вон, не дай бог там что-нибудь попадет в этот насос. Надо там смотреть всегда почаще. Так, сейчас сольем воду. Шланг вытащим. Вот он, наверное, вытаскивается. Затычку берем. И все, водичка пошла. Сейчас посмотрим, сколько там воды. Ну вот где-то со стаканчик вылилось. Стаканчик водички вылилось. Сейчас можно и фильтр откручивать. Посмотрим, что там. Фильтр открутим. Ну, конечно, там нитки немножко есть. Ну, сейчас чаще смотришь, как бы это... Мусор все равно каждый раз попадается. Что-нибудь, да. Главное, чтобы не залетело в насос. Ну, там еще что-то есть. Сейчас посмотрим. Ну, пуговицы от постельного белья. Ага. Пуговицы, вот они. Постельного белья. $2 и пуговицы. И нитки. Вся добыча на сегодняшний день. Больше ничего там нет. Ну ладно. Вот тут между барабаном и манжетой, когда он крутится, барабан на скорости, на отжиме, заскакивает туда, если мелочь какая-то там, вот пуговица обрывает,
Зажала, раз, рванула и туда сразу. И монеты-то тоже так же там попадается иногда фильтр. Булавки там. Что только там нет. На сервисе посмотришь, так, машины. Что только там не попадается. Ну вот, на этом все. Все, весь мусор вытащили. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал.